Более 300 голосов, десятки церковных песен. Под куполом Херсонесского храма выступают лучшие российские хоры. В общей сложности фестиваль объединил 12 коллективов из Москвы, Иваново, Нижнего Новгорода, Ярославля и других уголков страны. Свято-Владимирский собор уже традиционно принимает подобные мероприятия. Этот год не стал исключением. В программе «Лучшие образцы церковного песнопения». Главная цель певческого форума – просветительство и продвижение идеи народного единства. Каждая песня, которая сегодня возносится к этим куполам, звучат слова о мире, любви и единстве. В храм пришли представители разных национально-культурных обществ, проживающих в Севастополе. Приехали сюда и деятели искусств из Сербии и Украины. Окончание фестиваля совпало с Днем памяти святых Кирилла и Мефодия. О важности языка и песни в жизни народа напомнила актриса из Сербии Иванна Жигон. О братстве народов и единых корнях напомнил и заслуженный артист Украины Алексей Колесник. И тому я на 1000% певний те, що зараз поброди. Я певен, що ми відродимось, що ми станемо, як і було раніше, одна спільна нація. І коли ми поймемо, що ми можемо нормально іспитувати, не враждавати, не іскати ізяни, не іскати царинки в глазу, а любити любого свого сусіда, любого. І ми поймемо тоді, що ми єдині. Этот фестиваль, признается главный дирижер проекта Евгений Бобров, призван объединять людей и способствовать культурному обмену как внутри страны, так и за ее пределами. Цель одна – как можно быстрее интегрировать Крым в российское культурное пространство. И чтобы эта интеграция была естественной, опять же, основа для этого – певческая культура, певческое искусство – самое лучшее. А в Крыму должен быть центр хорового искусства. Хор – это, прежде всего, инструмент объединяющего начала. Вот я думаю, что церковь будет способствовать такому воссозданию, возрождению хорового искусства в Севастополе. А это объединит нас, а это ведь самое главное. Последняя песня прозвучала уже вне стен храма. Сотни голосов дополнил колокольный звон. Михаил Волобуев, информационный канал Севастополя.